Всем привет! Тут полетала птички и да, птичий помет сломал в роботе. А ну как бы всю маленькую микросхемку, да? Вот сейчас микросхемку я ей буду делать специализированных перчатках и можно использовать для томик, для распаковки томик и для починки. Но давай мы их разодином Вот, смотрите, например, вот, бачите, он тут такая вот штука, кегля лежит. Это называется роботская кегля. Я знаю, там инструкции было написано, да? Это кегля. То есть его Флекс Бета Бугарфилд сломал. Кстати, давай мы раскроем раскрытого персонажа. И, -и, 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 -и опа! персонажи в зеленом кругу, в квадратике пока что не раскрыты. У нас открытый Степка, Алинка, конечно, Гламурцева и отцел... Алиска. И эта вот да, понятно, ну, Соня, да. Конечно, открытые персонажи. всю карту мы, короче, спрячем. Короче, карту мы спрячем, но давай поднимать. давай, я раскну без перчаток. И давай ставим и возьмем любое изображение и сделаем так. Думаю, это уже будет Думаю, это такой указатель. Это не робот, а это робот-хомонок. Стопудово. Его через 40 миллионов тысяч минут. Представляете, сколько мне надо ждать? Какие <плес> вот дорожный знак мы приперли на Амазоне? Хренись! Да. Мы сейчас попробуем снять его и приклеить на... Палку. Еще надо повесить мигалку. Мы, купим, мы купили фонарик а, от Матмангер Хрена. Еще одни. Сейчас они змигают. Робот-рейсер, активируйся. В Сайяпуньске шашка гулять. Знак стоит. Роботы сломаны. А я Я тот еще механик с Хрена хисана. А пока что линия будет закрыта. Ограждание этими знаками и оцимось. Шашками. Якщо ви знайшли такий ось пейзаж, то спочатку присідайте, берете покришки, берете їх і починаєте крутити ними і повісите його на знак, щоб фік побачив, прийшов і наваляв вам харі. Якщо вони вам наваляють харі, то белі ось і почніть фігачити знак. А якщо ваш, то значить фігашить, то фігач японську шашку. Якщо, якщо вас будуть фігачити, колеса. Моргенхрен!